Сьогодні у Донецьку громадська рада майдану, а також представники патріотичних сил Донбасу і організації Донецька Республіка обговорили шляхи виходу країни зі збройного протистояння між громадянами, яке може перерости у братовбивчу війну, круглому столу. Передувала зустріч у Києві, а в столиці Донбасу після обговорень мали підписати відповідний меморандум. Проте спільного бачення у сторін поки що немає. У меня отец, дед воевал. И сейчас хотят меня поломать через колено, заставить, чтобы я ходил в другой храм, молился, другие праздники какие-то признавал, на другом языке разговаривал. Это неправильно. Я разумею украинскую мову, я на ней спилкуюсь. Мы с ребятами замечательно друг друга понимаем. Но только тогда, когда это исходит чисто и из души. От души, понимаете? Почему у нас на центральном телевидении ни разу не разговаривают с центральной громадой? Насколько я знаю, Представители Западной Украины присутствовали на Майдане в декабре, в январе, в феврале месяце. И, насколько я знаю, им только ночью разрешалось по 5 минут, по 3 минуты рассказывать, разговаривать о народовласти, о территориальных громадах, о том, что после 1991 -го года мы обмануты и находимся в статусе физ. особ. Нас вообще не допускали до сцены. И сегодня самооборона Поробьева, Турчинову, Турчинов, Контролюється сцена. Є відповідна сотня, 17-та, яка здійснює контроль цієї сцени. Ми з буями проривалися на ту сцену. А то, щоб вбрати гвоздь із ботинка, тільки тоді пройде дискомфорт і хромота. Пам'ятаєте, чому все почалося? Забули. Нас відвлекли від основної проблеми, через которой пошла розміщення. Ми не поміняли корупційно-алергічний режим. І ми повинні сказати Турчинову, Авакову. Хто там ще в них є? Григорь, цей... Порошенко. Порошенко, можно сказать, это на, на выборах. И Тимошенко так само. Да все без исключения. Все, без винятку. А ревиденции, Рома. Уже понятно, что после зачистки Донецкой ну, в области, там, будем так говорить, не согласных с этим, пойдут зачищать вас. И вы приехали просить помощи. Нет. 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 Нам нужно сделать сегодня, вот сейчас здесь есть представители прессы, два пункта. Первое, это прекращение огня. Не знаю, с 8 часов, с 10 часов, с 12 часов. Сейчас. Это прекращение огня. Всех, кому. Сейчас. То есть немедленно сейчас. прекращение огня. Второе, это посадить вот этих извините за слово, я скажу так, Гавриков, да, это Тимошенко, Порошенко, значит, Путин, значит, которые влияют, однозначно я это знаю, что влияют на эти процессы, пусть договариваются, пусть из студии, в прямом эфире, на всю страну, на все каналы, не выходят до тех пор, пока не, не решат. Естественно, в присутствии общественности.